Здравствуйте, с вами снова Соколов Григорий. В этот раз я хочу вам показать надью из одного бревна. Вы скажете, таких не бывает, на самом деле бывают. Они немножко трудоемкие, но они очень быстро входят в свой режим работы. Горят довольно уверенно, причем с самого начала. Ну ладно, поменьше вступления. Так, в общем, что нам для этого нужно? Нам нужно бревно. Желательно уже заранее, чтобы уже было треснутое немножко. Видите, трещина. Для чего она нужна? Сейчас это все покажу. Так. Итак, значит, мы видим, что у нас трещина идет по всему стволу, вот тут сверху вниз. В общем, по всей этой грани. Мы можем это бревно расколоть, но нам нужно расколоть его не просто на две половины, а как бы как конвертик, то есть прираскрыть немножко, вот таким вот образом. Не надо целиком его раскалывать. Чтобы нам его разделать, топора одного будет мало. У нас, вот у меня этот топор, это таежный топор, он для колки бревен, конечно, идет, то есть при определенной технологии. Но зачем его раздалбливать, когда можно использовать обычные деревянные клинья, которые могут вам довольно здорово помочь. Клин нужно делать подлиннее. Чем положить клин, тем вам будет легче бревно расколоть. Клиньев можно использовать штучки 2-3. Чем больше, тем лучше. Так. Сучки, все. Ну ладно, так нормально. Так, ну что ж, вот у нас трещинка сейчас находится наверху. Сейчас немножко вот так вот получше, чтобы было. Для начала нам задать нужно хотя бы первичную нагрузку на раскол. Вот так вот, хорошо. Замечательно. Можно вообще, конечно, по всей длине пройтись и все, и не париться. Ну ладно. Сразу заколачивать колку далеко не надо. Немножко подраскололи. Посмотрели, куда идет дальше трещина. Вот она, видите, идет дальше, да? Туда загоняем следующий клин. Чем положим клин, тем лучше. Сюда. Помогаем как по очереди. По одному, по второму, по одному, по второму. Напряжение увеличивается, и бревно дальше рвется. Так, смотрим дальше. Куда дальше трещина идет. То есть вот видим сюда. Делаем то же самое. Так, наверное, это не лучше. Все нормально. Ух ты, поворотное создание. Ладно, ничего страшного. Лучше, конечно, бы клинья использовать березовое, но ничего страшного. Будем и такие использовать. То, что ты можешь делать. Цирк. Ничего, а?
найду другой клин. Так, ну вот, мы разделали бревно вдоль. Теперь наша задача что сделать? Временно поставим два клинышка с одной и с другой стороны. Так. Ставим бревно вертикально. И аккуратненько запаливаем вот здесь изнутри. Оно моментально разгорится по всей длине. И дальше будем использовать как надью. Так, ладно. Обратите внимание, какое сильное горение происходит у этого бревна. Из-за большой тяги происходит очень быстрое обугливание всей древесины по всей длине, которая будет потом использоваться для самой надьи. Сейчас вот древесина сама прогорит, в смысле до образования угля, и можно будет тут бревнышко положить, и оно будет давать как калорифер долго и продолжительное тепло. Сейчас оно прогорит, и я покажу, как его положить. Так, ну что ж, основная древесина, которая была, вот эта щепа, все это прогорело. Остались одни угли. Все, режим перешел в режим надьи. Можно стать, конечно, вертикально, но мы положим. Чтобы не для стоящих людей, никто у нас вроде стоя не спит, чтобы для лежачих. Так, ну так, сейчас я поправлю. Так, положим. Так. Ну вот, как видим, это что-то напоминает, как вот самая вертикальная надья из двух бревен, только уже полусгоревших. Только что, как сами видели, она моментально разошлась, моментально начала вот давать тепло. Если нашли сухое бревно и раскололи его, ну, скажем, ствол нашли, распилили несколько штучек, очень быстро можно их запаливать, обогревать, можно вокруг себя шнабелями обложить. Неважно. Ну ладно, сейчас посмотрим, сколько это будет гореть.
Ну вот хороший режим. Тепло. Хорошо. Дымно только. Это из-за того, что ветер идет немножко с той стороны. Да, обдадью немножко развернуть будет. Хотя, в принципе, пускай горит, я здесь все равно не сплю. Так. Колышек я пока, наверное, убирать. Сейчас посмотрим, не буду я, не буду. А, все. Все, уже колышек нам не нужен. Горит нормально. Она прогорела уже сколько? Уже час. Час горения. Нормально. Будем ждать. Ну что ж, вот у нас костерчик прогорел уже 1,5 часа. Режим хороший. Если лежать на подстилке, то в принципе нормально греет. Искр никаких не летит. Тепло хорошее. Сейчас я бревнышко разверну так, чтобы все-таки ветерок шел не прямо на фронт, а немножко на торец самой ноги. Вот так вот. Стараемся, чтобы средняя часть у костра была горизонтальна. Так как дерево скручено, видите, там вот с этой стороны огонь выходит с этой стороны, а здесь с той стороны. То есть как бы древесина немножко скручена, чуть-чуть. Вот ставим здесь посередине ровненько, чтобы стояло. Те края пускай как хотят, так и будут. Ничего там такого страшного нету, криминального. Что ж, будем ждать дальше, что будет происходить. Ну вот, этот костерчик прогорел 4 часа. Бревно длиной 20 сантиметров. 4 часа горения. Довольно неплохой результат. Эксперимент я, пожалуй, сейчас прекращу. Потому что он уже... Обычно вот... Чем хороша вот, вертикальная надья, или надья из одного бревна, то что даже в процессе горения можно это бревно перенести, и сами видите, снизу ничего не подгорело. То есть, что хорошо, что грунт остается целый. Если вы, например, на торфяном болоте находитесь, то без проблем, используя такое бревно, такой костер, вы можете как бы некоторое время сжечь его и не бояться, что у вас снизу все загорится. По сравнению с другими кострами, например, как надья из 3 бревен, или это самое, любые другие костры, которые там для обогрева используются. В общем, 4 часа это очень хороший результат для 20-сантиметрового бревна, для одного бревна, не для двух. Естественно, бывают бревна и крупнее размером. Так. Полите на здоровье. Раскололи, подожгли, в удовольствие. Ладно. Сейчас я его затушу. На этом эксперимент закончу. С вами был Соколов Григорий. Заходите ко мне на страничку в YouTube. Может, вы еще что-нибудь для себя найдете интересное. Всего доброго, пока.